Вокруг Аполлона здесь 5 планет, которые вокруг Солнца вращаются. Сейчас будем разбираться, кто из кто. Но это, судя по всему, Марс. Судя по его воинственному виду, это явно какой-то воин, который куда-то живет в лопату или сюда типа это. Но это явно Меркурий. Судя по его шлему, он верхом на лошади. Кстати, бог транспорта почты и всего прочего. Но это явно Меркурий. Так, Марс и Меркурий мы нашли. Это, ну, это Земля по-любому, потому что она он тут, типа, мать-Земля с ребенком. Это бык. Это, наверное, из мифа о похищении Европы. Сова у нее на плече. Очень мудрая получается. Так, ну а это у нас, судя по всему, Обнаженная женщина держит себя за волос. Это Венера. Сто процентов с дельфинами. На какой-то рыбке. И так далее. Ну, у нас кто? Остается Сатурн, получается. Или Юпитер. Ну, это, по идее, тогда Юпитер или Сатурн. Хотя, если Сатурн, то должен быть, типа, старый человек. Но Юпитер тоже не молодой. А тут что-то молодой. Ну, не пойму, вот я не пойму, кто это. В Питер, Шатур, что это. Юпитер, Сатурн. Напишите в комментариях, кто это. Потому что здесь не подписано. Нет, табличек нету. А, только надо гадливать. И короче, я не понял, кто это. Кто знает, напишите, кто умный. Есть кто -нибудь.